Комсомольский билет, твое сердце согрет молодого. Там, где спрятан заветный девичий портрет, да от матери нежное слово. Все мечты, все, что было, что будет и есть, все, что нас согревает на свете, нашей юности цвет, нашей Родины честь, все слилось в комсомольском билете. Пионерских костров золотая зола, необъятные наши просторы, наша школа, где крепкая дружба росла, комсомольские жаркие споры, вечеринки, собрания и ночи без сна, и любовь, и работа большая. Комсомольский билет – это наша страна, это молодость наша родная. В гимнастерке походною сердце согрет, верный спутник отваги и чести. Ты на подвиг зовешь, комсомольский билет, неустанно взываешь о мести. Ты, как совесть живая, с бойцом говоришь, слыша сердце биение любое, прославляешь героев и трусов клеймишь, вдохновляешь для смертного боя. Комсомольцы всегда и везде впереди, не дают они клятву впустую, как святыни они берегут на груди комсомольскую книжку простую. На далекой гражданской отец твой шел в огонь, не боясь ничего, и твое вдруг закончилось детство, когда пуля сразила его. И тогда, повзрослевшей походкой, ты в райком на рассвете пришел и сказал деловито и четко: запишите меня в комсомол. Поднималась страна из разрухи, и как воздух нужны были ей и сердца, и горячие руки самых смелых девчат и парней. Не оставив родную калитку, ты с котомкой из дома ушел и сказал, приходя на магнитку: запишите меня в комсомол. Был ты парень веселый и бравый, не боялся ни бомб, ни штыков. Ты упал за лихой переправой, до победы за 10 шагов. Командир, взяв записку простую, сняв помятую каску, прочел: если в этом бою упаду я, запишите меня в комсомол. Сколько раз на вершины крутые комсомол в наступление шел, и опять говорят молодые: запишите меня в комсомол. Юноша прямо стоит на допросе. Молча стоит он, ни слова в ответ. Немец-жандарм докурил папиросу и подает комсомольский билет. Вот и билет твой, и я предлагаю, ты откажись, отрекись от него. Жизнь сохранить я тебе обещаю, жизнь, что на свете дороже всего. Что в нем хорошего? Книжка, не более. Книжку сожги, и допросу конец. Нет, не сожгу, отвечал комсомолец. Сердце пусть лучше сожжет мне свинец. Сжечь не согласен? Ты в этом уверен? Брось тогда в прорубь своей рукой. Нет, я и в прорубь бросать не намерен. Пусть лучше сам я умру под водой. Ладно, по-твоему будет. На этом длинный и нудный окончен допрос. Немцы бойца с комсомольским билетом босого гонят на лютый мороз. Там он, облитый водой ледяною, к сердцу билет свой рукою прижал, словно билет под холодной водою жаркому сердцу остыть не давал. Так он стоял, издеваясь над катом, долго по телу струилась вода, так и остался стоять он у хаты, словно бы вылитый весь изо льда. Так и стоит, как живой перед нами, правой рукой прижимая билет. Он не расстанется больше с друзьями и простоит еще 1000 лет. Он не корой ледяною покрытой, но не облитой водой ледяной, вылит из бронзы и солнцем облитый, будет он вечно стоять над землей. Во дворце царь за столом, свита царская при нем. Разговор завел премьер. Чем живет пенсионер? Стали думать наши сливки, чешут толстые загривки. Ведь морили,
так и сяк, да не выморить никак. Царь решил гонца послать. В чем там дело, разузнать. Все узнать и доложить, как на пенсию прожить. Хочешь, нет ли, рад не рад, и пишу царю доклад. День прожить, конечно, можно, а вот месяц очень сложно. И однако ж выживают, оптимизма не теряют, близко к ним тогда. Все. Да. Близко к ним тогда подсел. Расскажу я все, как есть. Поздней осенью гонец возвратился наконец. Прежде платим за квартиру, покупаем соль и жиру, круп, немного сахарку, тем, кто курит, табачку. Остальное делим справно, в день по сотне, вот это главно. Хлеба купим, молочка, мыло, пачку порошка. Не жируем и не сохнем, ну а главное, не дохнем. Муж мой рыбки наловил, накоптил и насолил, а к зиме капусту квасим. Я вот трав собрал в запас, насушил грибов, коробку, самогон, бутылку с пробкой. Наградив гонца за труд, царь сказал: Пущай живут. Пущай живут. Ты, премьер, пиши указ. Подпишу его я в раз. Пенсию повысить 7, аж на целых 3,7. Пусть порадует народ. И сытнее пусть заживет. Ура! Нет, послушай-ка, пример. Видно, я поторопился. Щедро так распорядился. Вон как здорово живут. Самогонку даже пьют. Тратят день по 100 рублей. Ну, куда это годится? Нет. Вместо 3,7 давай дадим 1,07. Хватит. Успокойтесь, не помрете, еще долго проживете. Молодцы.